те же следы. Ну, что-то одни пестуны ходят, самое интересное. Да, такие нормальные следики. А тут же вот и морала след. Ой, все заросшее. Вся изба заросла. Медведь рос. Прямо у избы. Да. Ну да, медведи тут кругом, их полно. Вот такая тут изба, я уже несколько раз в своих фильмах показывала. Печки нет. Печку я выяснила, куда дели. Хозяин мне сказал, что он сам ее убрал, потому что печка уже там приходила в негодность. Я это и сама видела, и понимала. И я предполагала, что хозяин ее и убрал. Убрал, потому что боится, что кто-нибудь придет, затопит и спалит избу. Банька. Это банька. И нам понадобится вот этот ковшичек. Потому что мы пойдем на родник за водой. Классная банька. Я тут когда-то парилась, но этого я не снимала. У меня тогда еще канала не было. Приходилось с ночевкой сюда. Баньку парила баньку. Парилась, в снег выбегала, обтиралась. Это было зимой. Идем на родник за водичкой. Вот, бурдюк, ковшик взяли. И штатив, конечно, куда же без него. Идем тут позарсим, малинку поедаем заодно. Красивая композиция грибов. Тучи ходят, тучи бродят. Темно-темно все.
Дождь пошел. Обалдеть. Ворон. Просто громадный. Камера не передает, насколько огромный ворон. Просто громадный.
сколько дров для костра пилили с Танюхой. Скучно. Решили друг друга. Бревно. Метание. Развлечение в тайге вечером. Да. Для двух девушек. Угу. Это Алина. Давай на эту другую сторону.
Красота. Да. В принципе, очень даже, Ничего. да, очень даже ничего. Ого. А под ящичком Купилась. тут бы, знаешь, во что там. Почти такая. Да. Тут бы Ну, это туда побеги. мыши летуют. Да. Это мы такую сейчас грязную протерку сделаем. А потом чистую. Пойду в костюм. Еще будем ставить? В термосе у меня есть еще. На утро, если что. У тебя как? У меня почти нет. Тогда Наверное, ставим. давай поставим. Наконец-то мы едим. Мы сегодня даже не обедали вообще. Второй раз за день. Так, чай пили только. Прям очень хочется кушать. Я уже второй год жгу вот этот чурбан. Второй год подряд. И он все никак не заканчивается. И его еще года на 3 хватит, я так думаю. Ну, может, на 2. Смотря, как мы сейчас посидим. Вот такая изба в сумерках. Но знаете, чего здесь не хватает? Очень не хватает трубы с дымом. Вот как вчера в нашей железной избе. Да, печалька. Сколько раз я тут ночевала, всегда с печкой. А сейчас не хватает трубы с дымом. А так все хорошо. Вечер прекрасный. Костер. Небо шикарное. Тихо. Ветра нет. Медведи ходят. Все хорошо. Оставшиеся дровишки мои. Делаем опять зефирки по очереди. Шампурик у нас один. Какие-то ветки там живые мы не хотим брать, поэтому по очереди. А, уже Мы не спешим. все, да, мы не спешим, куда нам спешить в тайге. К медведям только что. Все уже. Прям стекает уже. Ном-ном-ном. Я всех зефирки. Да, это да, кстати. Реально сразу зефир. Лапку кошачью. Решили, пока еще не слишком темно. Поменьше.
ледяная вода. Маруси-дуси. Вот такие две Маруси. Две Маруси-дуси. Здесь раньше второй этаж был. Как это называется? Нары вторые. Там вот есть и здесь были. И я тут раньше, когда ночевала, были вторые нары. И, кстати, когда-то я на них даже ночевала, но тогда у меня канала не было. Вот сейчас их нет, а вот эти балки остались, и они реально мешают невозможно. Просто невозможно. Но они проходят через избу, их никак не вынешь, ничего с ними не сделаешь. В общем, сегодня ночуем без печки. Вот так вот в холоде. Но, по крайней мере, здесь все равно в избе теплее, чем на улице. И не так сыро, потому на улице очень сильная влажность. Только начинает вечереть, тут болотистые места, и сразу все просто мокрое становится. Вся трава, все вокруг мокрое, как будто дождь хороший прошел. Вот, так что нам в избе все равно хорошо, более-менее тепло, Ну, вот я уже в уютно. спальничке, мне хорошо. Да, и мне, тепло. в принципе, нормально. Все-таки на улице не зима, и это хорошо. Начало осени, не такой уж дубак. Вот. День у нас сегодня был отличный, вечер вообще замечательный, хорошо посидели у костра, поболтали. Даже мало снимали. Больше Да, так даже отдыхали. да, мало снимали, особенно я мало снимала. Танюха, мне кажется, даже побольше. Ну, чуть-чуть совсем. Да. Кстати, многие мне говорят, какого фига ты ее называешь Танюха, типа Ну да. режет слух и все такое. Ну-ка, расскажи, почему я тебя Танюха называю? Потому что я себя так называю. Да, ей Да, нравится Танюха. Танюха, поэтому я ее В семье так... меня так называют. Да, она Танюха, вот и всё. Танюха, да. Точно не Танечка. Да, и не Танюшка. Нет, Танюшка еще может, Танечка это вообще ужас. Ужас. Вот так, поняли все? Все, всем спокойной ночи. До утра. Если будет что-то интересное, мы включимся. Да, спокойной ночи. Главное, головой не биться, когда вот балка. Все. Ура. Хорошо, удобно. Да. Доброе утро, земля. Доброе утро. Как спалось? Тепло. Вначале только мы там немножечко. Да, Ну, холодно было, а потом ничего. спалось тепло, но вылазить совершенно неохота. В избе холодно, влажно, сыро. Пар изо рта шел. Сейчас вот мы разговаривали с утра с Танюхой, пар шел изо рта. На улице туман, влажно, но красиво очень. Надо вставать, начинать новый день. А так неохота вылазить из теплых спальничков. Да. Когда- До обеда бы с удовольствием. Да, когда без печки, так неохота вылазить. А надо. Да. Никуда не деться. Тем более день выхода. Надо все. Да, мы сегодня выходим с маршрута. Ох, какая вода ледяная. Добра. Хорошо.
улице холодно сегодня. Пасмурно, холодно, сыром, туман. Сначала думали на улице покушать, а потом решили в избе. Дождь ливанул сильный. Собрались мы как раз уходить, и пошел дождина сильный. Вообще все намочил, все мокро. Вот такой остается после нас изба. Чисто, уютно, все повытряхивали, все покрывала, одеяло. Спалось нам хорошо. Везде мы прибрались. Только печки не хватает. А так все отлично. Все, пока избушка. Спасибо за приют. Все, пошли мы. Пошли мы. О, Мишаня поработал. Кстати, тут еще не так сильно разрыл. Кормился. Опять бурундука обездолил. Мы решили дальше не снимать свою дорогу. Хочется уже побыть без камеры, убрать штативы. Вот, насладиться вот этой осенней дождливой тайгой. Да. Покайфовать, просто помолчать, а может где-то и поговорить. Поэтому на этом наш фильм заканчивается. Наш даже, можно сказать, сериал по тайге. Подписывайтесь на мой канал, если вам нравятся мои фильмы. Подписывайтесь на канал Татьяны Гордеевой. Ссылка будет в описании под этим фильмом. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока. Пока-пока. Бассейн маленький, без медвежьей лапы. Такие крупные следы морали. Огромный двойной Мишанин след. Маленький следик медвежий. Такой маленький совсем. У меня-то ножка маленькая, а следик вообще по сравнению с моей ногой малюсенький. Свежие следы, их не было здесь. Маленький такой. И прям вот коготочки видно. Ой, блин. Идем под дождем. Поливает знатно. О, еще усиливается, по-моему. Капец. Дождь нас решил полить конкретно перед тем, как нам домой пойти. Весь поход, вообще все походы были идеальными в плане погоды. И вот под конец поливает нас знатно, как из ведра.
Малинка. Сколько малинки. Вкусняшка какая. Не, мы передумали, не хотим мы за водой. Вы передумали. Надо? Это нюха. Устала снимать. Сейчас? Меня снимает, я жду, когда ты Снимаю. сделаешь дела и что-то сделаешь, либо уйдешь, либо вернешься. Либо уйду тогда, либо мне твою пилить, либо что. Не, мою я сама. Тогда я посижу. Ну, посиди, все. Так Алина еще не разводила костры на виду у зрителей. Ну и, конечно, самолет. Это нормально. Да. Не чавкай, Таня. Тут мешает вот эта перекладина, Поэтому так смотрим. поэтому вот так. Алина. Короче, здесь Да. не могу начать. Боже, как снять концовку? Снять концовку. Как просто снять спокойно Просто ночью. концовку. Я всего лишь хотела снять спокойной ночи. А тут мешает вот это вот. Утро пришло. Все, проснулись. Ой. Еще и врезались. Алина, как всегда, сморозила. Мышка живет, тебе хвостик отгрызет. Это трындец. Это трындец. Ну как так? Я не знаю, что говорить. Да всё, пока, ребята. Снова всё, все потерялись. Пока, ребята. Мы пошли. Мы пошли, все, мы пошли. Фильм окончен, Да. мы пошли. Ушли в закат, а потом решили вернуться. Да, решили вернуться. Забрать-то камеру-то надо. Да. Что ей тут делать в тайге? Медведю на развлечение